Хотя страны Балтии не особенно вяжутся в сознании многих людей с добычей каких-то ископаемых, здесь находятся без преувеличения тысячи выявленных месторождений. Только в Эстонии количество разработок колеблется в районе 900. Как и у соседей, они в подавляющем большинстве мелкие. 2/3 из них – добыча строительного сырья. Да, наши страны особенно богаты гравием. В одной Литве разведано 600 месторождений, строительным песком, известняком и доломитом. Все три полностью обеспечивают свои потребности в перечисленных материалах. Наверняка упоминание песка в качестве ценного строительного сырья у многих вызвало усмешку. Его ведь повсюду навалом, а уж в Сахаре и Аравии. На самом деле пустынные страны входят в число крупнейших импортеров строительного песка. Пустынный на эту роль не годится. Песчинки в нем слишком мелкие и сглаженные из-за постоянного перекатывания и шлифовки под воздействием ветров. Хорошие должны быть неровными, с выступами. Это позволяет частицам надежно сцепляться. Так что лучший песок речной, карьерный тоже хорош. Между тем, в мире нарастает спрос на строительный песок. В год используется уже свыше 50 миллиардов тонн. Это второй по объему использованный ресурс после воды. И все чаще говорят о дефиците этого сырья. Во многих странах ведутся нелегальные разработки, растет контрабанда. Например, Индонезия, где попросту срыто несколько десятков небольших островков, с 2007-го наложила запрет на вывоз песка. Позднее аналогичные меры предприняли Камбоджа и Вьетнам. Однако всем им это мало помогло. Нелегальные разработки не прекращаются. Слишком велик спрос в Сингапуре, который расширяет свой маленький остров, и в Китае с его огромным строительным бизнесом. Потребление стройматериалов растет практически везде, поэтому на мировом рынке песок, гравий и щебень все дорожают. Нам очень повезло, что пока у нас этих материалов в достатке. Однако есть некоторые опасения по поводу будущего. В Эстонии, например, уже сегодня ежегодно используется порядка 9 миллионов кубометров песка, гравия и щебня. К концу десятилетия эта цифра может вырасти в 1,5 раза. По мнению ученых, разведных запасов в таком случае хватит примерно на 20-30 лет. С учетом потенциальных месторождений можем дотянуть до конца века, что будет потом непонятно. Вопрос заключается не только в том, чтобы найти месторождение. Не всякое можно пустить в работу. Часть из них находится в природоохранных зонах. Все чаще против открытия карьеров выступает население окрестностей, которое опасается шума, нарушения грунтовых вод, лунного ландшафта по соседству с домом. Компаниям приходится много лет добиваться разрешения на разработку, доказывать, что современные технологии уже гораздо мягче взаимодействуют с природой, но далеко не всегда успешны. К примеру, в Тинужской волости Латвии сотни местных жителей через суд добиваются запрета на разработку доломита и песка компании Гранати Плюс, потому что уверены в том, что карьер нанесет непоправимый вред экологии окрестных территорий. И таких примеров по всем трем странам можно привести немало. Трудности с решением производства и в странах Балтии ведут к серой и попросту нелегальной добыче. Несколько лет назад все в той же Латвии журналисты выявили множество мест, где велась незаконная добыча строительного сырья. Как правило, месторождения эти мелкие, поэтому на них меньше обращают внимание. Причем зачастую формальное разрешение на рытье есть. Добычу ведут, например, под предлогом создания пруда. Но после того, как сырье вычерпано, оставшийся котлован просто бросают или заваливают строительным мусором. И эта территория уже потеряна для хозяйствования. Там ничего не построишь, не вырастешь. Конечно, проблема и в недостаточном государственном контроле. Но главная причина происходящего – рост потребления сырья, который входит в противоречие с задачей сохранения природы. В любом случае, запасы у нас не безграничны. Рано или поздно придется искать способы хотя бы частично заменить традиционные материалы. Уже сегодня развитие технологий способствует тому, что добыча строительного сырья ведется более эффективно. Например, карьера Вяова под Таллином разрабатывается с советских времен. Обычная технология добычи ведет к тому, что 30-37% материала остается в отвалах в виде мелкой фракции, которую называют золой или пылью. К середине 2000-х ее накопилось около 4 миллионов тонн. Она досаждала жителям, соседствующей с карьером части спального района Ластомя. Компания Paikkivi Toodet Tehas Oy долго искала применение этим горам. Наконец, в 2008 году приобрела в Ирландии установку для производства из золоотвалов промытого известнякового песка. Эксперимент удался. Новый материал стали покупать строительные компании как замену обычному песку. Доля отходов при добыче известняка упала до 8%.
В Эстонии еще ведется масштабная добыча горючего сланца, который до недавнего времени в основном сжигался для получения электроэнергии и тепла. Накопилось около миллиарда тонн отработанной породы и золы. С этим потенциальным богатством тоже работают. Испытываются технологии по производству из отходов наполнителей для бетона, которые должны снизить потребность в песке и гравии. А компания Ragan Cells строит в Нарве демозавод для отработки технологии получения из сланцевой золы сверхчистого карбоната кальция, а также соединений магния, алюминия и кремния. Все они весьма востребованы в современной экономике. В компании считают, что технология может стать для Эстонии новым Skype и обеспечить технологически чистое использование сланца по принципу замкнутого цикла.